Простое человеческое спасибо способно творить чудеса и сделать наш мир немножечко светлее. Поступки каждого человека записываются в книгу жизни, и ни один из них не остается незамеченным. Бумеранг добра возвращается, о чем свидетельствует и акция, организованная благотворительным фондом МЯЛ при поддержке ингушских единороссов. Абдулмалик Белкания об эстафете добра. Бумеранг добра – благотворительная акция, которая уже успела зарекомендовать себя. Цель проекта – вовлечь как можно большее число семей в процесс самообеспечения, помочь малоимущим семьям с тем, чтобы они имели возможность в дальнейшем содержать сельскохозяйственных животных. Этот проект нами задуман для того, чтобы семья могла сама себя содержать, подсобное хозяйство. Помогли мы около 6-7 семьям. Это были и корова, и бычок. Активное участие в реализации благотворительного проекта принял и региональный штаб политической партии «Единая Россия». Привлечь внимание обеспеченных людей к проблемам малоимущих. Такую задачу взял на себя региональный штаб. Участие партии заключается в том, что у нас в региональной общественной приемной и в местных общественных приемных партий на местах проводятся приемы граждан, то есть их обращения рассматриваются. Некоторые из них направляются в соответствующие государственные муниципальные органы, в те структуры, которые по долгу службы обязаны им помогать, но и, соответственно, привлекать из числа партий и вообще людей состоятельных, которые имеют возможность оказать помощь. Что же касается главных героев нашего сегодняшнего сюжета, Газдиевы по решению главы семейства решили остаться инкогнито. Для семьи с 8 детьми подарок в виде годовалого теленка – это значительная поддержка в развитии собственного хозяйства, а уже спустя некоторое время эта семья и сама сможет помочь другим. По условиям этого проекта семья обязуется нам передать первого отелившего теленка для того, чтобы мы могли передать другой семье. Таким образом, они становятся участниками этого проекта. На этом бумеранг добра не заканчивается. На очереди в благотворительном фонде МЯЛ еще очень много семей. Но, к счастью, и желающих помочь удается найти. А это значит, что в этот жестокий век в нашем мире еще остались добрые люди. А значит, надежда есть. Абдулмалик Белкани, Ахмед Исмурзиев, Дэйни Тимурзиев, Вести, Ингушетия.